Здравствуйте, друзья, и все, кто посетил мой канал. Сегодня я расскажу вам, почем сейчас продаются квартиры в Болгарии, что они из себя представляют и где их искать. И главное, что нужно знать, если вы собираетесь купить себе жилье в Болгарии, чтобы потом не пожалеть об этом. И первое, что меня натолкнуло на то, чтобы сделать это видео, это то, что мне часто пишут люди, которые интересуются недвижимостью в Бургасе с вопросами о недорогой недвижимости, то есть в районе 20 тысяч евро. Но таких цен сейчас нет в Бургасе. Я советую смотреть объявления на болгарском сайте Allo.bg, на что они мне отвечают, что видели именно там объявление с ценами чуть выше 20 тысяч евро. Я недвижимостью не занимаюсь, но цены-то я знаю. И знаю, что таких цен сейчас нет. Сейчас в Бургасе даже самую маленькую студию за 20 тысяч евро ни в одном районе не купить. За последние 10 лет цены на квартиры в Болгарии выросли в несколько раз. Сейчас зайду на сайт Allo.bg, чтобы вам все более подробно объяснить. Итак, набираем Allo.bg, с левой стороны выбираем Имати продажбы. Это значит продажа недвижимости. Нажимаем на Имати продажбы и здесь уже выбираем апартаменты. Если вы хотите, например, дом, то выбираете не апартаменты, а кышты-виллы. Ну, я сейчас нажимаю на апартаменты, и появляется карта Болгарии с областями. И здесь можно нажать на сам город, если вы хотите именно в городе. Мы нажимаем на Бургас, то есть на маленький кружочек с названием города, а не на всю область. Если вы нажмете на область, то выдаст все, что в этой области. Но нас сейчас интересует именно город Бургас. Нажимаю, и мне выдало аж 4800 объявлений. Поэтому ставим ограничение в цене. Я поставила до 40 тысяч евро. И мне выдало всего 36 объявлений. И почти все эти апартаменты находятся в районе Меден-Рудник. И большинство этих апартаментов еще недостроено. В них нет внутренней отделки. Меден-Рудник – это самый дешевый район города Бургаса. Почему он дешевый? Во-первых, из него пешком до моря не дойти и до центра города. Нужно ехать на автобусе, где-то минут 20. Этот район достаточно большой. Там есть много магазинов, супермаркетов, есть поликлиника. Но второй минус, что там больше живет цыган. Потому что район один из самых дешевых. Но самый цыганский и криминальный район Бургаса – это район Победа. И в этом районе и дома, и квартиры очень дешевые, хотя находится этот район совсем рядом с морем и недалеко от центра. Пешком всего минут 10. Но район этот достаточно опасный, поэтому те, кто это знают, никакие квартиры или дома для себя не покупают в этом районе. Еще рядом с районом Победа есть район Акацити. Там все то же самое. Но даже в этих районах сейчас квартир до 40 тысяч евро нет. Еще к городу Бургасу относятся районы Долна-Езерово, Крайморье и Рудник. Это все районы, которые не стоит рассматривать, если вы хотите апартамент в самом Бургасе. Потому что это уже, можно сказать, не Бургас, а скорее село, которое находится недалеко от Бургаса. А иногда набираешь на сайте город Бургас, а видишь объявление, например, из Солнечного берега или Святого Власа. На самом деле это не Бургас, а Бургасская область. Это бывает редко, но бывает.
И до Бургаса оттуда примерно 40 километров. И в этих местах апартаменты дешевле, чем в самом Бургасе. Там сейчас можно найти студию примерно за 25 тысяч евро. Но обратите внимание, что в основном в этих местах почти все квартиры находятся в туристических комплексах. И в таких комплексах есть всегда такса поддержки. То есть, покупая квартиру в таком комплексе, вам придется каждый год платить деньги на поддержку этого комплекса. И сумма может быть и 500 евро в год, и намного больше. И так все время. То есть, если вы не собираетесь жить в Болгарии в своей квартире постоянно, а только приезжать раз в год, например, на месяц, то проще за эти деньги снять апартамент на месяц и не покупать никакую квартиру. Если же вы думаете остальное время сдавать свою квартиру и на этом зарабатывать, то это тоже очень непросто, особенно если вы не собираетесь этим заниматься сами. А жить постоянно в туристических местах, в таких как Солнечный берег, Святой Влас, Золотые пески и так далее, конечно, можно. Но мне летом лично там не нравится, потому что постоянно шум, гам и масса людей. И цены на продукты выше. И машину некуда приткнуть бесплатно. А зимой наоборот. Тихо, спокойно, людей почти нет, но все закрыто. Работают только большие супермаркеты. Работы зимой там практически не найти. Но если вам работа не нужна или она у вас удаленная, то жить в этих местах вполне можно. На мой взгляд, зимой даже лучше, чем летом. Хотя я все же считаю, что лучше жить в деревне, на природе, иметь свой участок земли и наслаждаться тишиной и природой. В завершение скажу, какие районы ценятся в самом Бургасе и сколько стоит квадратный метр сейчас в этих районах. На первом месте в городе Бургас центр и район Лазурь. В центре Бургаса цены на жилье сейчас очень высокие. Хотя, на мой взгляд, здесь много минусов. Во-первых, дома в центре почти все старые и большинство без лифтов. С парковкой в центре хуже всего. Лазурь – это самый близкий к морю район, и он находится рядом с центром. Цены в этих районах, конечно, очень высокие. Сейчас средняя цена за квадратный метр 2200 евро. И кроме этого, должна сказать, что в Болгарии в площадь квартиры входят не только сами комнаты, но и стены, и балкон, и даже общие части дома. То есть чистая площадь квартиры может быть всего 20 квадратных метров, а по документам аж 45 или 48 метров. И цена за маленькую студию с комнатой 15 метров и маленькой ванной комнатой, коридорчиком и балконом может быть аж 80 тысяч евро и выше. Следующие районы города – это братья Миладиновы и Зорница. Цена за квадратный метр в районе братья Миладиновы 1800 евро за квадратный метр. Следующий район – Зорница. Здесь квадратный метр стоит 2000 евро. Зорница находится тоже недалеко от моря, что очень важно, что здесь пока есть еще бесплатная парковка. Следующий район – Изгрев. Это большой район, до моря не очень близко. Там много старых панельных домов, и средняя цена за квадратный метр в этом районе – 1250 евро. Район Соловейков. Здесь средняя цена 1700 евро за квадратный метр. Район Сарафово. Этот район не соприкасается с основной частью города. До него из центра полчаса на автобусе. Цена
Здесь за квадратный метр 1400 евро. Район Возрождения. Он тоже находится недалеко от центра, но он очень плотно заселен, и я не скажу, что он мне нравится. Но цена там не маленькая, 1800 за квадратный метр. Есть еще новые районы в городе, такие как Мадика и Горизонт. В них цена за квадратный метр 1350 евро. В этих районах дома в основном еще недостроенные, и продаются там квартиры без внутренней отделки. И цена вот такая за квадратный метр – это без внутренней отделки. А на то, чтобы сделать внутреннюю отделку, вам понадобится еще не меньше 20 тысяч евро, если апартамент небольшой. А если большой, то и все 50 могут уйти. Так что это надо учитывать. Я постараюсь в следующем видео рассказать о стоимости ремонтных работ. Вот такие сейчас цены на квартиры в Бургасе. Совсем не 20 с небольшим тысяч евро. Обычную студию с ремонтом сейчас в Бургасе дешевле, чем за 60 тысяч евро, купить сложно. А двухкомнатная будет вообще примерно за 100 тысяч и выше. Вот такие цены сейчас в Бургасе. А я на сегодня прощаюсь с вами. Всего вам доброго. Всем пока.